Мы – детские онкологи, посвятившие свою жизнь спасению детей. Мы работаем в уникальном лечебном учреждении, послужившем основой для всей детской онкологической службы страны. На лечение к нам приезжают дети со всей России, а также из других стран. Мы, а также те, кто не смог присутствовать сегодня с нами, объявляем о своем решении уволиться, поскольку новое руководство онкоцентра не дает нам честно выполнять свой врачебный долг. Заявления об увольнении уже написаны. Долгие годы дети с онкологическими заболеваниями получают лечение в ужасных условиях. Отсутствует банальная вентиляция, стены поедают плесень, а палаты переполнены больными. При этом уже 20 лет тянется строительство новых корпусов, но введение в эксплуатацию откладывается из года в год. Вместо решения этих проблем новое руководство приступило к аппаратной борьбе и ради продвижения своих людей терроризирует сложившийся трудовой коллектив. Начисление заработной платы сотрудников превратилось в закрытый несправедливый процесс, который направлен на выдавливание неугодных. Не создав ничего нового, вновь пришедшее руководство уничтожает достигнутое, дестабилизировав работу всей онкологической службы в стране, поставив под угрозу жизни детей. Уволен основатель первого в стране отделения трансплантации костного мозга профессор Георгий Людомирович Минкевич. Именно под его руководством выполнялись большинство таких сложнейших операций. Под давлением уволились и многие другие известные специалисты. Мы не считаем возможным работать с новым руководством, которое ежедневно нас принуждает к увольнению. Мы не хотим участвовать в этом разрушительном процессе. Мы готовы в полном составе уволиться в знак протеста. Мы требуем отстранить вновь назначенное руководство Института детской онкологии. Мы требуем обоснованно и прозрачно распределять заработную плату сотрудникам, провести аудит строительства новых корпусов Института детской онкологии. Мы обращались ко всем представителям власти, но нас никто не услышал. Теперь мы обращаемся ко всем гражданам России, Коллегам, пациентам и их родителей. с просьбой нас поддержать. Потому что если не вы, то за нас никто больше не заступится. Еще раз напомнить, почему вы сейчас идете с заявлениями и какие ваши дальнейшие шаги? Да, вот сейчас мы идем к директору института Ивана Стелиди для того, чтобы передать ему заявление об увольнении, подписанное всеми сотрудниками отделения трансплантации костного мозга и сотрудниками некоторых других подразделений. После этого многие медицинские сестры тоже намерены написать себе такие заявления об увольнении, когда они найдут себе новую работу, как и многие другие врачи, которые работают в других подразделениях. Почему так произошло? Потому что коллектив не считает возможным работать в сложившихся условиях. Когда людям запрещают открыто высказывать свое мнение, когда людям не платят заработную плату и когда на людей оказывается такое безосновательное психологическое давление. Хочу сказать, что многие сотрудники такому давлению подвергались. В частности, и я, и Георгий Людомирович Минкевич, которому вчера объявили абсолютно надуманный выговор под предлогом того, что он якобы нецензурно выражался в присутствии пациентов, чего, конечно же, не было. Ни я, ни мои коллеги не считаем возможным работать в таких условиях. Мы считаем, что директор Иван Стелиди должен быть отстранен от занимаемой должности, и сюда должен быть назначен антикризисный менеджер, поскольку онкологический центр фактически превратился в руины. То есть Иван Стелиди за 2 года своей деятельности полностью онкологический центр развалил. Провалена научная составляющая, пациенты не идут, из 1200 коек заполнено менее 600. Поэтому бюджет центра не пополняется поступлениями из фонда ОМС, ситуация с заработными платами только усугубляется. Сотрудники центра в таких условиях работать не считают возможным. При этом мы не слышим ни одного комментария от представителей властей. Мы знаем, что приказом министра создана специальная комиссия, которая должна заниматься расследованием тем, что происходит в институте. Некоторые члены этой комиссии к нам уже пришли, но почему-то они делали это в вечернее время или выходной день, избегая всяких контактов не только с представителями СМИ, но и с пациентами, и с сотрудниками. Видимо, они боятся вступать в открытый диалог, что и подтвердила проведенная вчера Иваном Стелиди конференция, когда их оппонентов, то есть нас, на нее не пригласили. Мы уверены, что люди избегают ответов на прямые вопросы, они избегают комментариев на самые острые темы, которые сейчас поднимают. Заявление на увольнение все врачи и институты отделения трансплантации.
Пожалуйста. До свидания.